Доброе утро, Одесса, доброе утро, одесситы, доброе утро, зрители моего канала. 22 апреля, Одесса. Вчера в Одессе, в Одесской области, был тревожно спокойный день. Спокойный, потому что всю ночь было спокойно, и все утро было спокойно. И скажу вам честно, что утром, гуляя на море, я думала, что весь день пройдет спокойно, без сигнала воздушной тревоги. Но я ошиблась, потому что после обеда прозвучал сначала сигнал воздушной тревоги, а потом прозвучал взрыв, снова взрыв. Писали о том, что снова был прилет в частный сектор, снова пострадали люди. Ну и погода у нас тоже сошла с ума. В Одессе всю ночь с вечера шел дождь. Это не дождь, это ливень. А ветер такой дул, что у многих посносило козырьки на балконах. И они так летали с таким свистом, что такое впечатление, что я не знаю, что там летало. А утром, когда я ехала на море, это все валялось просто под домом. Огромные листы вот эти козырьков, и люди ходили, собирали сетки с балкона и вот эти и козырьки. Это был какой-то ужас. Потом дул этот ветер, и мне все говорили: куда ты идешь, сиди дома, дождь льет, ветер дует, она на море. Но я все-таки пошла на море, и я вам скажу и покажу, почему я туда пошла. А сейчас пока покажу вам фотографии и видео, которые были выложены в телеграм-канале. В Одессе деревопад. Писали о том, что в Одессе было за это время, за эти сутки поломано 15 деревьев. Но такое впечатление, что их было больше. Потому что по всему городу валялись ветки, и растения, и цвет из деревьев, те, которые цветут, деревья попадал. Но ближе к вечеру вчерашнему ветер утих, дождя уже не было. И я так думаю, что сегодня будет замечательная погода. Ну а что же с морем, вы сейчас увидите. И я думаю, что вы будете удивлены, так же, как была удивлена и я. Посмотрите, какое море. Спокойное, ну не совсем спокойное, но красивое, бирюзовое такое. Как я говорю, лазурное. Здесь кафешку уже немножко облагородили, но не совсем еще. Погода не дает им доделать ее. Хотя внутри вон там ребята еще работают. Я про то, что ветер огроменный. В городе просто ветки поломанные, воды полно. В общем, всю ночь бушевал такой штормовой ветер. Сносило сетки. У нас соседа просто оторвало козырек на балконе. Он летал вокруг дома. Все боялись, что где-то кому-то залетит он просто в квартиру. Ветер просто был шквальный. Я думала, что у кого-то окно вырвет. Гудел просто ветер. А здесь, возле моря, посмотрите, вот дерево стоит. А на нем веточки, ну так, двигаются. Понятно, что ветер присутствует, и дождик еще идет. Я стою, как обычно, под дождем. Как обычно, буду вся мокрая, снимая видео. Вот лужи текут. Кафешка, сейчас покажу вам, работает здесь, как обычно. Ну, я понимаю, что пока дождь идет, может быть, людей не будет. Они зонтики поснимали, потому что, видимо, ночью здесь таки был ветер. Но сейчас просто я говорю про то, что море, оно всегда удивляет. В том плане, что я сюда шла и думала, что будет такой здесь прямо шторм, такие волны. Нет, абсолютно. Значит, сегодня может выйти солнышко. Я смотрю, тучи здесь еще есть, но в городе уже такие, знаете, как проблестки солнца. И здесь, вот видите, есть. Может, оно и выйдет, если поменяется ветер. Ну, вот видите, как временами. Здесь немножко снова подуло. В кафе никого нет. Хотя люди на
трассе здоровья ходят, даже дети. Мы сейчас тоже поднимемся и пройдем по трассе здоровья и пойдем в сторону туда. Замка. Посмотрим, что там. Там, как обычно, даже в хорошую погоду волна поднимается по набережной. Посмотрим, есть ли там люди. Неделю назад на этом пляже яблоку негде было упасть. Было очень много людей, все купались, загорали, играли в волейбол, отдыхали с детьми, с животными. А сейчас пустынно. Несмотря на то, что сейчас 10 часов утра, просто нет людей. Хотя вот на улице температура воздуха, я выходила, была где-то +6. Я одела сегодня свою теплую зимнюю куртку, потому что она такая бронебойная, никакой ветер ее не продует, никакой дождь ее не прольет. Проверенная. Но здесь вот, допустим, мне не холодно, хотя в городе такой ветер задувал хороший ветер дул. А сейчас спустилась вот к морю, абсолютно тишина, совершенно комфортно. Вы, наверное, по голосу слышите, что голос спокойный и ветра в лицо нет. Поэтому вот еще раз говорю, что море удивляет. Видите, какая погода? Там дует, а здесь спокойно, и море красивое, обалденное. Ну, типа говорит, ребята, ну не волнуйтесь, еще пару дней циклона, и снова будете купаться. Я вас жду. Хочу сказать, что сегодня все выспались, одесситы. Сегодня была спокойная ночь. Ну, то, что там дуло ветер, то такое. Я про то, что спокойно, тревог не было, ничего не летело. И мы выспались, настроение прекрасное, поэтому желаю всем хорошего дня. И пускай такой же будет и день, и ночь, и все остальные дни и ночи. Несмотря на такую погоду прохладную и дождливую, зелень просто буйствует. И сирень цветет, и каштаны цветут, и уже цветет невеста. Сегодня, кстати, написали мне, как она называется, но я не запомнила. Спасибо огромное, что пишете и подсказываете мне то или иное название и деревьев, и птиц, и животных. Спасибо вам огромное, мне очень приятно. Ну и познавательно, потому что это не только для меня, но и для наших зрителей. Поэтому спасибо за вашу помощь. Ну идемте. Все помним правила дорожного движения. Пешеходы идут с правой стороны, велосипедисты и пока все остальные с левой стороны. Но я хочу сказать, что и говорили, что будет запрет здесь кататься на электротранспорте. А я видела и каждый день вижу и говорю, что нельзя. Сказали и просили для безопасности пешеходов не кататься на электротранспорте. Ну, кто кого слушает. Все слушают только свои желания. Захотели, сели и поехали. А пешочком пройтись слабо. Вот напоминание. С левой стороны велосипедисты, с правой стороны пешеходы. Хотя сегодня можно и справа, и слева. Никого нету. Я одна. Вид. Посмотрите, какая красота. Моречко. И рыбак, видите? Как и я. 2 рыбака и 1 я. Все остальные спят. Посмотрим дальше. Может, кто-то еще не спит и ходит. Идемте. И здесь, посмотрите, какая красотища. Ну, тучки есть, да, присутствуют. И небо такое, видите, черное почти. Хотелось бы, чтобы оно было светлое, но может быть, солнышко и выйдет. Посмотрим. Хотела ответить на вопрос телезрителя. Мне написали под вчерашним видео: Алла, вы знаете, что вы, мол, типа, сегодня 21 число, а вы рассказываете про 20-е. Я знаю, что вчера было 21, 20 и все остальные дни, да?
Но я говорила, видимо, вы невнимательно смотрите мои видео или невнимательно прослушиваете мои видео. Я говорила, что я рано утром ухожу на работу, и я не могу в течение дня выставлять видео. Поэтому я рассказываю о том, что происходило за день до этого, и рассказываю, что будет именно сегодня. Поэтому я сейчас вам говорю, что сегодня воскресенье. Вот такая у нас погода штормовая. Одесситы просыпаются, и это меня радует. Не только я одна брожу по пляжу пустынному и по трассе здоровья. И я рассказываю, что вот сегодня в Одессе шторм. Вот такая погода. Вы это видео увидите завтра. Я его смонтирую, в течение дня я узнаю, что будет завтра. То есть в понедельник, и в понедельник утром вы посмотрите, что было сегодня воскресенье и что будет в понедельник. Вот, поэтому очень просто. Я надеюсь, что я на ваш вопрос ответила. А насчет того, что снова наш зритель Сергей писал, что не буду смотреть, ну, Сергей, не смотрите. Это ваше желание, как хотите. Кому нравятся мои видео, те смотрят. А кому не нравится, я же не могу заставить смотреть мои видео. Как хотите. Посмотрите, какая красотища. Вот видно, что здесь, видимо, две разновидности каштанов. Это вот только распускается, или я ошибаюсь? Ну, по-моему, этот будет розовый или белый. У нас и розовые есть. Ну, может быть, будет белый. Но вон уже, видите, распустился. Красивый какой. Ой, прямо такие огроменные, пышные у него цветы. А здесь вот тоже только начинает распускаться. Нет, это тоже белый. Это все белые. Еще у нас есть, говорят, что такие они итальянские, не такого розово-малинового цвета. Я их в городе мало встречала, а вот там недалеко возле 7-го километра их посадили прямо вот по дорожке. Они были, очень много их там было. Очень красиво. И вдобавок они еще и пахнут. Вот необычно то, что они пахнут. И вот цветет что-то еще. Это, по-моему, похоже на черешню. Или я снова ошибаюсь. Не знаю. Листики, кстати, на черешню не похожи. А цветы вроде похожи. Не, по-моему, это черешня. В общем, зрители. У меня очень много зрителей, которые в этом хорошо разбираются. Подскажите, что это? Я попытаюсь сейчас приблизить. Вот, посмотрите. Похожи, цветочки похожи на черешню. Вот такая, знаете, есть она не такая совсем круглая, а такая, знаешь, длинные ягодки. Я забыла, вот они называются дикие черешни, типа этого, вот такие они. Но они бывают сладкие, бывают терпкие. Если снова я не ошибаюсь. Подскажите. Спасибо. Жду. Ой, сирень, как же я обожаю сирень. Вы знаете, я вчера купила, видите, пообрывали здесь уже, где-то стали, пообрывали. Купила вчера сирень. И, как обычно, сирень, она же долго, без воды не присутствует. Она и в воде долго, честно говоря, не стоит. Но пока вот у меня, я подскажу один способ, который я прочитала в интернете. Сейчас расскажу. Перейду на эту дорогу, потому что все-таки я уже видела и электротранспорт, и велосипедистов. Значит, нужно брать веточку сирени. Если видите, что она уже начинает так немножко, подувявшая, да, берете каждую веточку, берете молоток, которым вы бьете битки, и хорошо вот конец подрезаете, да, кончик этой веточки, и потом хорошо бьете по этому кончику, прямо так хорошо. Наливаете в вазу, и где вы будете ставить эту сирень, почти такую, знаете, очень горячую воду, не кипяток, да, а вот такая, знаете, чтобы уже минут 7 прошло после того, как вы его закипятили. Наливаете и прямо туда вот вставляете эти веточки. И таким образом они отходят, они сразу, буквально через полчаса такие становятся, как будто только вы их сорвали. И аромат сразу на весь дом. Вот я пока еще не делала, но я делала в прошлом году, когда была сирень.
и проверяла этот способ. Вы знаете, очень хороший способ, поэтому попробуйте. Сейчас именно сезон сирени. Ну, не у всех, конечно, но в Одессе сейчас везде сирень. Везде. Она у нас очень много ее и во дворах растет, и на улицах она растет, и в парках. Очень плохо, конечно, что в парках вот так просто зверски ее отламывают, выламывают и потом продают. Ее и так везде в продаже очень много, и она не такая дорогая. Или если вы уже рвете, хотя бы аккуратненько, там, ножничками подрежьте, не порти ты. Лишь потом расти, сирень наша красивая, она радует, и должна радовать не только вас, но и всех остальных. А мы идем снова по трассе здоровья. Вот наша набережная. Сейчас мы дойдем до лестнички, до спуска и спустимся. И посмотрим. Люди ходят, вижу, что ходят, и здесь на стоянке есть автомобили, значит, и люди есть на набережной. Ну, посмотрим сейчас. Но хочу сказать, что вот здесь, допустим, ветерок присутствует, но хотя такой комфортный. Бежать, если пробежку делать, можно. Одеть такой костюм такой, чтобы вы не промокли, можно бежать. На велосипеде, наверное, будет обдувать. Ну вот, мы пришли к этой лестнице, спускаемся и посмотрим. Ну, здесь тоже спокойное море, и здесь тоже никого нет. Все-таки, видимо, люди отдыхают после вчерашнего такого тревожного дня. Сегодня ночь была спокойная, поэтому одесситы решили поспать и отдохнуть. Хотя вон животные спать не дают. Животные спать не дают. Выводите нас на улицу. Мы хотим погулять, свежим воздухом подышать. Ой, как здесь красиво. Невероятная красота. Спокойно, тишина, море, я и голуби. Слышно, что воркочет. Здесь тоже очень много голубей. Здесь чаек практически нет, а голубей здесь очень много. Ну, девочка тоже снимает и с собачкой гуляет. Зелено, аромат. Вы знаете, когда дождь, вот на цветение, видимо, как роса падает, да, на цвет, и ты рано утром идешь, и аромат такой нежный-нежный. Вот сейчас то же самое. Такой нежный-нежный аромат. И я таки думаю, что солнышко выйдет. Посмотрите. Дождик закончился, и, наверное, таки выйдет солнце. Посмотрите, посмотрите, солнышко. Ну, давай, выходи уже. Ну, согрей нас. Ну, пожалуйста. Ну, так хочется походить, вот эту куртку снять себя. Ну, сколько можно уже? Ну, походили 2 дня в теплоте уже снова, в теплыне, в жаре. Хочется уже поснимать с себя эти зимние одежды. А то сейчас снова доставать начнем. Да, соглашусь, что в этом году мы рано их попрятали. Хотя у меня есть знакомая, она прячет теплые вещи в мае месяце. И, наверное, она права. Что в Одессе может быть все. У нас еще и в июне может град пойти, и снег может пойти. Ну, я шучу, конечно. Такого ни разу не было. И не хотелось бы. Но у нас море. У нас все зависит от моря и от ветра. Но оно прекрасно в любую погоду. Посмотрите. Ну, это чудо просто. Хотя сегодня, видите, никто не купается, никто не плавает. И никто не загорает. Ну, холодно. Хотя, может, к вечеру кто-то и придет сюда. И покупаться, и позагорать. Если солнышко выйдет. Вчера купались. Кто-то вон там ныряет. Я не могу понять, это кто. Это человек плывет или это рыба? Сейчас я приближу, я вижу. Кто-то плавает. Кто-то плавает. Вот
Это человек. Точно. Вы видели? Класс. Вот и люди, слушайте, плавают в любую погоду. Молодцы какие. Какие молодцы. В любую погоду плавают. И в дождь, и в снег, наверное. Ну, когда морозы были, тоже плавали. У нас же очень много здесь в Одессе тоже моржей. Поэтому... В Одессе много людей, которые любят поплавать в любую погоду. Красотища! Какая красота, посмотрите. Тишина. Красотища. Здесь хорошо виден замок. Очень красиво. А здесь зелено как, посмотрите. Море красиво в любую погоду. Моречко. Самое красивое, самое родное и самое любимое. Наше моречко. Снова дождь пошел. Такой, знаете, он такой мелкий, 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 мелкий и противный. Здесь сегодня моречко спокойное по сравнению, как оно бывает здесь, в этом месте. Перехлестывает на набережном. Мы уже с вами неоднократно это видели. То сегодня просто спокойное. Как вы думаете, выйдет солнце? Ну, это я скажу вам уже завтра утром, когда буду видео. Когда вы увидите это видео, скажу, было солнце или нет. Думаю, что выйдет. Вот смотря на вот эти тучи, и где там проблески вот солнечные есть, и вдалеке, думаю, солнце есть там, где-то далеко. Думаю, выйдет. Посмотрим. Желаю всем хорошего воскресенья. Сегодня воскресенье. Это видео, напоминаю, вы увидите в понедельник рано утром. Поэтому желаю вам хорошего рабочего дня, спокойного дня, чтобы все было хорошо. Самое главное, мирного, чтобы ничего не летело, ничего не бахкало. И все были здоровы, живы и здоровы. Всем хорошего дня!
Даже вот сейчас солнца нету, но очень красиво. Необыкновенно. Тишина. И здесь вообще шторма нет. А в городе дует ветер. Может, уже не дует? Могу сказать вам, что вчера в Одессе таки солнышко вышло. И ближе к вечеру уже и ветер стих, и Одесса была вся в солнечных лучах. Поэтому всем желаю хорошего дня. Вот такое видео сегодня. Если оно вам понравилось, не забудьте поставить лайк. Если вы не подписаны, подписаться на мой канал. А я вам всем желаю хорошего дня, чистого мирного неба, без тревог и без взрывов. Кто работает, работайте. Кто отдыхает, хорошего отдыха. Кто занимается таким добрым делом, как волонтерство, спасибо вам огромное. И, пожалуйста, не забывайте о животных. И не забывайте о людях, которые нуждаются в вашей помощи.